Центр начал уделять большее внимание работе зарубежной аудитории, так как Российская Федерация очень долго готовилась к этой войне и э, готовилась к ней информационно не только на территории Украины, но и на территории Европейского союза, Соединенных Штатов Америки, то есть используя свои средства массовой информации. То есть на, на самом деле, э, если брать э, центр, донес до западного читателя то, что Россия готовилась к информационной войне очень давно. То есть это еще начиная с времен Советского Союза, перед распадом. Э, так, например, была создана группа, так называемая Концепция общественной безопасности. Это было в 1987 году незадолго до распада Советского Союза. Ее возглавил там генерал-майор космических войск там, генерал Петровный непокойный. И ряд э, участвовал э, университет Санкт-Петербурга, и они разработали так называемую концепцию общественной безопасности, которая сейчас даже в Российской Федерации признана экстремистской, но и, тем не менее имеет кучу там сайтов и так далее. И я потом покажу дальше, как удивительно эти все концепции, которые считались экстремистскими, перешли в официальные документы Российской Федерации. То есть Россия исповедовала, начиная еще с конца Советского Союза с 1987 -го года, концепцию тотальной войны. То есть не только военные действия, но и информационные операции. То есть они так называли так называемые шесть приоритетов ведения боевых действий или шесть приоритетов управления. То есть они обвиняли в этих действиях, естественно, там Запад, Соединенные Штаты, Европейский Союз. Но на самом деле это они излагали свои концепции, как они собираются вести военные действия. Помимо советского опыта от западного читателя ускользнул тот факт, что Россия очень внимательно изучала операции Соединенных Штатов, начиная с бури пустыни в 1991 году, а также изучали операции в Афганистане, в Югославии, то есть что было сделано правильно, что неправильно. Изучали очень прицельно мозговые центры работы Соединенных Штатов, там не только РЕНД Корпорейшн, там Центр стратегических исследований Соединенных Штатов. В общем, у них вылилась концепция. Значит, первое – это военное противостояние, второе – так называемое экологическое оружие, то есть это разрушение инфраструктуры страны, жертвы, то есть для того, чтобы ну, там невозможно было работать предприятиям, там загрязнена экология, то есть создание гуманитарной катастрофы, то, что мы сейчас видим в Донбассе. Следующее был выделен приоритет военных действий это экономический приоритет то есть создание экономических проблем в стране жертвы сейчас я не знаю на данный момент никто не проводил расследование то есть падение там курса гривни и других вот экономических проблем украины какое участие было российских банков к сожалению мы не видели публикации официально сколько заказывали кто на торги какие российские банки там и каким образом ну посчитать этот фактор был это во всем этом курсе. То есть, ну, это как пример экономического. Следующий приоритет, это, естественно, идеологический, то есть, которые они обрабатывали население как свое, так в Восточной Украине, так и Западной. Они, значит, представляли свою идеологию, как бы объясняли свою позицию, как в мире, так и в Восточной Украине. Следующий э, вид боевых действий, который очень э, удивителен для вот, западного читателя, был. Это они его назвали хронологический приоритет, то есть искажение исторических фактов для обоснования своих претензий на ближнее зарубежье, на защиту русскоязычного населения за пределами российских федераций. И самый большой это как бы мировоззренческий приоритет, чтобы поменять полностью мировоззрение э, населения страны жертвы. Дальше произошло развитие всех этих теорий. Был такой полковник Уоррен, там он в Соединенных Штатах, он сделал военные действия, то есть государство как организм. Российская Федерация переработала это опять эту концепцию в виде, ее назвали шесть кругов там государство сделали как организм где в центре идет там глава государства политические элиты потом идут экспертное сообщество средства массовой информации потом население они их назвали массами как всегда в России и собственно говоря вооруженные силы если брать каким образом они работают в этот на основное население массы, там, как они Российская Федерация называют. То есть очень часто на Западе используются конспирологические теории, которые передаются через средства массовой информации, как РТ-1 и, и так далее, ролики в Ютьюбе. вначале мы работали с иностранными группами, то есть они не поверили, так как ну, конспирологи там, в Соединенных Штатах, в Европе люди считаются как больше там, немного там, не в себе, ненормальные там, или там, никто не верит. Но при анализе э, информации, то есть как потребляется информация. Э, в... Ну, Основными э, э, жителями, допустим, Соединенных Штатов, то есть обычным американцам или обычным европейцам, мы обнаружили то, что они с удовольствием потребляют эту информацию. И на конспирологические вот, темы, фильмы там, документальные, псевдодокументальные. В Соединенных Штатах есть сайт Минфовар, например, это Техасский сайт, который там, создал про Обаму фильмов, там, про мировой заговор и так далее. И там десятки миллионов просмотров. То есть Российская Федерация использовала эти теории, несмотря на то, что они не верили, как бы в точка входа психологического. И дальше э, шло, шел российский нарратив, они как бы промывали мозги для того, чтобы уже э, достичь своей цели. Точно так же, если взять Европейский Союз, например, вы можете легко провести эксперимент на компьютере, но ну, кто знает немецкий язык, Наберите в поиске YouTube, например, USA Deutsch там, или NATO Deutsch, там, и весь пророссийский контент конспирологический будет на самом верху поиска. То есть следующее, что делали воздействие на СМИ, это было на население, это злоупотребление свободы информации в Европе, Соединенных Штатах Америки. То есть подбрасывались разные теории, разные фейки, разные и так далее. Из того расчета, что для опровержения фейка требуется больше ресурсов, чем на его вброс. То есть использовалось это. Дальше шло стимулирование журналистского сообщества. То есть, не все, то есть тоже нельзя сказать, что не всех покупали журналистов там. То есть были свои журналисты, которые на российских каналах работали за рубежом. Были журналисты, с которыми сотрудничали через пиар-агентство. И были такие журналисты, которые даже не подозревали, что их используют в какой-то информационной кампании. Но один из примеров был вот последняя кампания по мобилизации в Украине. То есть когда Вдруг там Путин объявил, что принимает украинцев в России, там продлевает их срок пребывания, вдруг там появляется в разных средствах массовой информации э, там, сообщение, что это там, не надо э, там, обороняться там, и так далее. То есть э, каждый вот отдельный человек, то есть он, да, он говорил там, правду, делал э, какие-то репортажи, но все вместе участвовали как бы, в информационной кампании. Следующее – это влияние на экспертное сообщество. Это уже круг ближе к главе государства, то есть, которое воздействует там, ну и к политикам. То есть экспертное сообщество, если вот вы посмотрите по интернету российские там, шоу Соловьева и так далее, вы увидите очень много там украинских политологов. Участвуют, я не хочу называть фамилии, вы сами можете увидеть это которые извиняющимся тоном там, рассказывают о ситуации в Украине там, и так далее, участвуют в дискуссиях. Не все из них, некоторые защищают точку зрения Украины, но ряд вот, представляет российская аудитории это. То есть, участвовал в таких программах, то есть, они переносят эти взгляды потом на украинское экспертное сообщество, либо подсознательно, либо напрямую. Ну, воздействия на политиков, то есть э, классические примеры воздействия на политиков Западной Европы – это Герхард Шредер, который э, является э, председателем комитета акционеров компании э, Nord Stream, mm -hmm. которая входит в Газпром. То есть он получил предложение о работе, об этом СМИ писали Западные. До, в то время как был канцлером Германии. И второй хороший пример – это Мари Ли Пен, вот Эдмонд знает. Присутствует. То есть он, значит, она получила кредит от Российского банка там, для финансирования своей партии. Ну и воздействие на руководителей государств, то есть используется и информационное, и давление прямое, и шантаж там, и так далее. Следующий был мозговой центр в России, разработал так называемую русскую доктрину. Значит, про Дугина просто все знают, я уже его не упоминаю. Значит, в этой русской доктрине значит, они описали свой нарратив, что единственным способом выживания Российской Федерации в 21 веке является как бы, сокрушение западного сообщества. То есть это все открытые документы, можно найти в интернете. То есть из тезисов было внешней политики России, которая предлагается в этой доктрине. Это еще не был официальный документ. Это, кстати, он делался вместе при содействии Русской Православной Церкви, что можно прямо найти на их сайте. Это так называемый «Сергиевский проект». То есть Россия провозгласила по внешней политике официально свои претензии на страны бывшего СНГ на страны бывшей Российской империи еще в границах до 2014 года. То есть открыто признали, что это их территория. В этой же доктрине был сформулирован тезис о том, что о защите соотечественников за рубежом. То есть под соотечественниками они понимали более широкое понятие. У них это любой, кто говорит на русском языке, они значит, считали, что их нужно защищать от кого-то. Значит, и э, следующим тезисом это было э, вытеснение полное англосаксонской цивилизации в, э, из глобальной цивилизации в региональную и, как бы, использование э, хаоса, который происходит в мире, для закрепления доминирующих позиций Российской Федерации. То есть и также в этой доктрине были э, сформулированы глобальность современной войны и тотальность, э, как бы все э, ну, полный охват как бы всех видов боевых действий. Э, значит, также были указаны в этой доктрине э, вероятные противники Российской Федерации, которые, естественно, это были страны НАТО уже э, начали, э, даже Украина была впервые упомянута вероятным противником. Я подчеркиваю, что это был 2007 год, задолго до начала ну, конфликта России с Украиной. Также некоторые фантазеры там участвовали по, этот, по представлению этих концепций, в частности Сурков, там нелинейная война. Далее, если брать, эти концепции перешли уже в генеральный штаб Российской Федерации, то есть где значит, в 21 веке он писал «стирается» различия между состоянием войны и мира. Значит, там же была дана концепция информационной войны как военного средства. И значит, все эти информационные, все эти как бы в начале экстремистские теории, фантазии, и работа мозговых центров были сформулированы уже в концепции внешней политики Российской Федерации, она в открытом доступе находится, и в военной доктрине Российской Федерации, которая была утверждена 25 декабря прошлого года. Значит, здесь перед Украиной стала проблемой взаимодействие государства, неправительственных организаций частного сектора в рамках гражданского общества. Значит, здесь, я считаю, очень хороший пример, чему может получиться: это подход военной доктрины Соединенных Штатов Америки, где сказано, что ну, там, при, обороне или, при обороне Соединенных Штатов значит, идет взаимодействие правительства армии США, неправительственных организаций частного сектора для достижения оборонных целей Соединенных Штатов Америки. То есть вот этому как бы, принципу взаимодействия гражданского общества в странах развитой демократии, я думаю, очень хорошо получится в Украине, так как в Украине возникли спонтанные волонтерские движения и концептуально еще не сформирована это как государственная политика. То есть вот это как бы, можно было бы внедрить и на Украине.